Они уже да. сегодня отлетали, да? Да, да. Давление высоко не идут. Летают. Сейчас вам тогда летают, но не высоко. А. Ну, ну, по дыму, на дым с ними. Видишь, какой то Ага. Полетают, полетают. Но Когда хорошее давление в точке стоят, то там у меня жук для этого есть, чтобы их видеть. Ага. одного жука, а тут все такие чернофосты, белофосты. Ну красиво, когда 90 штук вверху, очень красиво смотрит. А говорят, там меньше, ну три десятка, я говорю, так в лете не теряется. Три десятка в лете это ничего. Ну, вот. да. Это Николаевские, когда стоят, три десятка, это хорошо. А по кинце не шкурте, три десятка их не видно. Шепчица тренируется день, два-три раза меня хлопцы гоняют. Вот Коба живет, прямо оттуда, блядь, пиздует. тут вот, с трубы прямо и вперед. Ну, начал стрелять, стал э, в центр города дикарей ловить на площади. Вот с площади оттуда несет а -а -а. под хвостом голубя. Давление, давление низко, они, они, летят, но высоко не пойдут. Я понял. А было в но когда-нибудь, Валер, попадешь, когда ветер, ты, ты просто фонареешь. Когда сильнее ветер, как Николаевские стоят. Ну, да, да. Когда сами подрываются по два, по три, бьют, играют, понимаешь? В, в этом, стае плохо они играют. По одиночке, да. Ну, сейчас на яйцах сидят пара, они быстро выпадают. Я а я зайду, гляну Так, тут у нас бакинцы в голубяке. щекоти всякие грибун, да красота красота да, в летаю. так что это еще одна голубятня покинцы. пошли а весной пасутся на травке ага. там в дорогу слетают красиво Красиво. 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 Красота. Так, так ветер, ветерок упираются такие. Да, да, да. Так. Класс. И небо красивое. Да, супер. Олег, будешь в городе, Батя, заедешь в Я! Два дня эти на свободе, два дня Николаевские на свободе, а -а -а. потому что те лезут к тем, а эти лезут сюда, чтобы не было вот этого смешательства, я так, два дня эти гуляют, два дня те гуляют, летают, все. Да, за, да, за да, вольеру, да, да, оце, да. оно золотое, лета 12 часов. Вот сгони, блядь, и покажи. Хай оно полетает час-два, ну, чтобы лёд видно было. Фос, крыло, понимаешь? А то, что там вот вот летает. Летает вот оно. летает Вот это, да, низкое давление. Сейчас ты не видишь красоты, когда в точке там только отражение видишь. отсекаться, тогда может сесть, а остаться десятка три и пойти вверх. Пойти, пойти и пошли гуляли. Но вчера я, говорю, я же немножко очканул. А, батя да. а, а ну, что туда сошли, да, сошли да? как снесли, а. и потом смотрю, по одиночке проходят. По одиночке один, один. Вот тоже, ребята, кому надо покинуться, готов сейчас. Десятка, два, три определить. Причем цена смешная, я за дороже покупал намного. А. Просто сейчас видишь, Лера, нету пацанов, как я помню себя. Дядя, продай голову. А сколько тебе денег? 50 копеек. Мы ну, еще 50 на собираем. Я сейчас бы сейчас пацанам даром дал. Но я в этом году... Беда в том, что никому оно не надо сейчас. Да. Я это в этом году, нет. я тебе скажу честно, 100 штук головы оторвал. 100 штук, потому что это... Ну, там вроде ты что-то забирал, да? Да, да, давал, давал. Он еще приедет да. десяток, говорит, это сейчас я могу, он сейчас купил литру чесночного масла, литру рыбьего жира, дрожжи упаковку Две а тысячи -а -а. гривен. Две-три, две-три. Потому что пошли голубята, сейчас самки несутся. Надо витаминчиков дать, чтобы на крылья а -а -а. не падали. Потому что в три пары краснорябых чубатых. Клад... Думаю, не хватит, все нормально. Две голубки не разнеслись, упали на крылья, задница. А что такое весной голубку найти? Давай. это проблема так это что я в этом году подготовил витаминок ну, сейчас на 2 недели буду вакцинировать их все. да, вакцина надо вакцина красного у ну, меня 5 лет назад я только вывожу что-то получается свое, полный контейнер чумка, крутячка, полный контейнер только что-то добился а это уже все, уже 4 года вакцинирую 4 года пытаюсь Понятно. их подлечить, оздоровить.